Вот представьте себе огромное лоскутное одеяло, сшито из десятков враждующих княжеств, где каждое сражается за себя. А теперь представьте, как на протяжении нескольких веков это пестрое одеяло превращается в единый, монолитный, могучий государственный механизм. Сегодня мы как раз и разберемся в одном из самых драматичных превращений в истории, в том, как из полного хаоса родилась Российская империя. И вот этот вопрос, по сути, и будет нашим главным путеводителем. Давайте попробуем вместе пройти через эти века жестоких войн, хитрых политических интриг и порой совершенно гениальных стратегических решений. Ведь именно в ответе на этот вопрос и скрыт ключ к пониманию того, как сформировалась Россия, какой мы ее знаем сегодня. Но чтобы понять весь масштаб перемен, нужно сначала посмотреть, с чего, собственно, все начиналось. Итак, 13-14 век. Русские земли — это, знаете, такой бурлящий котел. Десятки княжеств, которые постоянно воюют друг с другом. И над всем этим хаосом нависает одна огромная тень. Тень могущественной Золотой Орды, которой абсолютно все вынуждены платить дань. Просто посмотрите на эту разницу. С одной стороны, что мы видим? Унизительная зависимость, постоянные внутренние войны, полная раздробленность, где каждый сам за себя. А с другой, то, к чему все в итоге придет. Суверенитет, единая армия, один закон для всех. Так вот, вся наша сегодняшняя история — это, по сути, рассказ о том, как удалось совершить этот невероятный скачок. От того, что слева, к тому, что справа. И вот что самое интересное. В эпицентре всех этих событий вдруг оказывается Москва. Надо понимать, что в то время это было, далеко не самое сильное и богатое княжество. И сразу возникает вопрос, а почему именно Москва? Почему не Тверь, которая была куда могущественнее? Или, скажем, богатейший Новгород? В чем был секрет этого, прямо скажем, головокружительного взлета? Так вот, никакого чуда тут не было. Успех Москвы — это, знаете, такое стечение обстоятельств, прямо-таки идеальный шторм. Сошлись три ключевых фактора. Первое — это, конечно, география. Густые леса служили щитом от набегов, а реки были настоящими торговыми артериями. Второе — это, безусловно, сами московские князья. Невероятно прагматичные, терпеливые и дальновидные политики. И третье — вот это самое парадоксальное. Помощь пришла, откуда не ждали. От врагов. Именно монголы дали Москве тот самый знаменитый ярлык на сбор дани. И, сами того не понимая, вручили ей в руки ключ от будущего. И вот тут-то и проявилась вся гениальность и, скажем так, политическая хватка московских правителей. Они ведь могли быть просто, почтальонами, которые собирают деньги и отвозят их в Орду. Но нет, они превратили эту унизительную, казалось бы, обязанность в мощнейший инструмент власти. Во-первых, какая-то часть денег, само собой, оседала в московской казне. А во-вторых, право собирать налоги с других — это же огромный рычаг давления. Вот так подчиненное положение стало источником силы. Хорошо. Сила и деньги накоплены. Что дальше? А дальше эта сила начинает искать себе применение. Наступает эпоха, которую историки называют «собиранием земель». И главным архитектором этого процесса становится Иван III. Не просто так его потом назовут Великим. Именно он запускает механизм превращения Москвы из просто самого сильного княжества в настоящий неоспоримый центр будущей огромной страны. И вот посмотрите на эту хронологию. Это же, по сути, 3 гигантских шага к вершине власти. Все начинается с Куликовской битвы. Это была еще не окончательная победа, но какая громкая заявка на лидерство, какой моральный подъем. Дальше, укрепив свой авторитет, Москва делает следующий шаг. Разбирается с главным внутренним конкурентом, с богатейшим Новгородом, просто поглощает его. И, наконец, финальный аккорд — стояние на реке Угре, символический конец 200-летней зависимости. Видите, как все логично. Один шаг вытекает из другого. Вот эта мысль, по-моему, ключевая, потому что падение Новгорода — это ведь не просто военная операция, не просто захват еще одного города. Нет, это был выбор пути, битва двух абсолютно разных моделей будущего для всей страны. С одной стороны, торговая аристократическая республика, такой, знаете, русский аналог Венеции, а с другой — жесткая централизованная авторитарная Москва. Победила Москва, и этот выбор, без преувеличения, определил вектор развития России на многие столетия вперед. Хорошо, земли собрали. Но, как говорится, завоевать — это полдела, теперь все это лоскутное одеяло нужно было как-то по-настоящему сшить, сделать единым целым. И вот перед Иваном III встала задача, возможно, даже более сложная, чем военные походы. Нужно было создать с нуля систему управления, которая бы связала воедино все эти огромные разрозненные территории. И решение было найдено. Такая, знаете, система из 3 столпов, на которых все и держалось.
Первое — это единые правила игры для всех. Новый свод законов, знаменитый судебник. Второе — это госаппарат, централизованная бюрократия, которая подчинялась только Москве. Ну и третье, возможно, самый гениальный ход — это создание абсолютно нового класса людей, служилого дворянства. Людей, чьи статус и богатство зависели не от древности рода, а только от одного — от верной службе государю. А как это было сделано? С помощью так называемой поместной системы. Принцип ее на самом деле простой до гениальности. Вот тебе земля с крестьянами, поместье. Но это не твоя собственность. Это, скажем так, твоя зарплата, пока ты служишь. Перестал служить — все, землю забирают. Что это дает? Абсолютную тотальную лояльность. Ведь теперь твое благополучие зависит не от наследства, а напрямую от правителя. Таким образом, монарх создал себе армию и аппарат чиновников, которые были преданы лично ему. Итак, давайте подведем небольшой итог. К чему все это привело? Весь этот долгий многовековой процесс от осторожной дипломатии первых московских князей до вот этих жестких реформ Ивана Великого, все это, по сути, заложило фундамент. Фундамент для совершенно нового государства, которого раньше на карте Европы просто не было. Ну а кульминацией, таким логическим завершением всего этого стало, конечно, правление внука Ивана III, Ивана IV Грозного. Именно он первым официально принимает титул царя. И надо понимать, это не просто смена названия, нет, это была невероятно дерзкая заявка. Царь, то есть Цезарь, император, правитель Москвы ставил себя в один ряд с византийскими императорами. Это был символический жест, который говорил всем: здесь теперь абсолютная, ничем не ограниченная власть. И вот в этом, пожалуй, и есть главный вывод из всей этой истории, понимаете? Вот эта историческая травма, травма раздробленности, унижения, иго, она породила отчаянную жажду сильной руки, запрос на единую, неограниченную центральную власть. Самодержавие в итоге стало не просто какой-то формой правления, оно стало тем стальным стержнем, на который нанизали все новое государство. Стержнем, выкованным в огне нескольких очень тяжелых столетий. Итак, что мы имеем в итоге? Из хаоса, из кровавых междоусобиц родилась огромная мощная империя. Но. Всегда есть но. И это но оставляет нас с финальным и, наверное, самым сложным вопросом. Ведь победа московской модели означала конец всех альтернатив. Конец новгородской вольности, конец других центров силы. Подчинение всех и вся одной единственной воле. Так какова же настоящая цена такого единства? Единства, рожденного из хаоса? Этот вопрос, мне кажется, остается открытым и по сей день.